Всем привет, дорогие мои подписчики! С вами Андрей Охота и компания Top Device. Модель 462. Вы все знаете, что это самая дешевая модель в формате 5К 27 дюймов. И сегодня мы ее будем тюнинговать. Мы поставим туда новый процессор i7 6700K. Также поставим туда SSD 256 гигабайт от компании Samsung 2016 года. И 32 гигабайта памяти от компании OFC. Это все мы будем делать впервые. И, во-первых, в Украине еще никто таким не занимался. Почему? Потому что никакой сервис-центр не возьмет таким делом заниматься. Только кулибины, а это есть Охота Андрей. Разберем, починим, настроим. Я рискую сейчас деньгами. Я рискую сейчас очень многими товарами, которые здесь есть у меня на столе. Процессор я купил на OLX, SSD купил на eBay и OFC на Amazon. Я провел анализ цен на iMac. Тот компьютер, который мы сделаем, он будет стоить, если на официальном сайте покупать, от $4000. Но всеми комплектующими, которыми мы сделали, будет намного меньше. В дальнейшем, если такой тюнинг у меня получится, рекомендую вам также переносить свои iMac ко мне. Вот, и мы их протестируем, продиагнозируем и протюнингуем. Вольт, 25 ампер. Made in China, максимум power, то есть 300 ватт мощность у него получается. Итак, чтобы поставить сюда процессор Core i7 6700K, нам нужно снять систему охлаждения. Достали систему охлаждения, видим здесь процессор, видеокарта. Теперь осталось термопастой все покрыть и использовали термопасту MX4. Все, процессор установили, термопасту заменили. SSD у нас 2016 года. Достаточно скоростной, сделаем тесты, проверим. Установили SSD. Ставим 32 гигабайта памяти. У нас 4 планки по 8 гигабайт. Это прекрасно, ребята. Фух, у меня все получилось. Я хочу вам сказать, я просто дрожу весь, потому что это было реально. Я сейчас просто рисковал $1500 как минимум, потому что я это сделал. Компьютер запустился, я поменял процессор, поменял SSD, поменял оперативку, но самое было тяжелое — это откручивать радиатор. Это очень было опасно.
Смотрим об этом маке. 4 гигагерца! i7. Все пока работает. Память. Все банки заняты. Вот наш Apple SSD. У нас здесь 2 винчестера, 1 терабайт и 1 SSD. Сейчас мы будем также переустанавливать систему. Установим на SSD все. Выбираем 5 гигабайт. Выбираем, например, жесткий диск, который здесь установлен. Пожалуйста. То есть HDD дает 160-180 мегабайт на запись, а также на чтение. Ну, это хорошая скорость. В принципе, HDD у нас тут 1 терабайт. А теперь, внимание! Ребята, внимание! SSD 256. Оп, и старт! Вот как SSD должна работать. Вот она! Ох, установим сейчас систему. На запись 1100. Просто, блин, я самый довольный человек на свете. Итак, этот iMac сейчас приобрел ценность. Geekbench запускаем. Итак, определила. Intel 6 i7K, 4 ГГц. Все у нас здесь есть. Run Benchmark. Итак, сейчас мы проводим бенчмарк и покажет, сколько баллов даст Geekbench. Здесь стоял i5, который имел 4 ядра и давал там 12 тысяч баллов. Вот, теперь здесь 4 ядра, 8 потоков, но частота здесь 4 ГГц. Я доволен, у меня это получилось, ребята, у меня получилось. Теперь я имею iMac в Украине, который сам его сделал, поставил CPU, поставил SSD крутой и, внимание, 17 920, практически 18 тысяч баллов. Вот это я тюнинговал, вот это крутяк. 8К видео в большом потоке. И посмотрим, насколько справится процессор и как он будет загружен. Тестовое видео. Без глюков, без ничего. Смотрите, как плавненько заходит солнышко. 8К. 8К. 8 ядер. Пашут на 4 ГГц. Вот это, кстати, никогда ровно плавно не было. Сейчас мы скачиваем последний macOS High Sierra и будем устанавливать на SSD. Теперь этот компьютер стал стоить около $4000. Ребята, спасибо, что досмотрели ролик до конца, переживали за меня. Так что ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, будет очень много интересного.